Господа, здравствуйте! Наконец-то сегодня я сделаю то, о чем вы меня так давно просили. Сегодня на обзоре DL Legend. 12-й сабвуфер, лютая губища, да не просто на обзоре, а мы возьмем его и установим в этот автомобиль, чтобы вы могли увидеть, какой результат, как он играет, вообще выживет ли. Ну что, погнали? Господа, давайте же разберем, что это за зверь и с чем его едят. Напомню, у нас 12-й сабвуфер DL Legend. Что мы видим изначально? Естественно, это здоровенное, высокое, широкое губище. Это даже не хай-ролл, я не знаю, как это называется, но губа действительно внушительных размеров. Если мы прям глазами посмотрим на сабвуфер, мы увидим достаточно маленькую площадь диффузора. Многие скажут, что это плохо, но мне кажется, что саб не предназначен для каких-то соревнований, не придуман для того, чтобы удивлять всех результатами. Это прям вот пацанская штуковина, которая должна стоять в машине. Ты открываешь багажник на своей четырке, такой «О!» Все такие такой «О!» Включаешь, он делает, все такие «Ва!» И ты счастлив, и все, и больше ничего не надо. Ну да ладно, пестрая корзина. Я не знаю, с чем связан выбор окраски, но смотрится она, конечно, своеобразно. Здоровенный мотор. Видим, что здесь катушка на черном лаке. Соответственно, это американская катушка, это не паленый саб, она на черном лаке. Вот такая высокотемпературная катушка, 3-дюймовая. Классно, классно, терпит. Шайбы. Видно, что шайбы усиленные, и спасибо производителю, они подумали о том, что у этого саба будет действительно лютый прям ход, но на чувствительности, мне кажется, это не очень отразится, хотя, с другой стороны, ну а зачем здесь нам чувствительность? У нас здесь прям насосище. Подводяшки вшитые, это хорошо, это здорово, они двойные. В принципе, выглядит-то все прям прикольно. Собран саб действительно здорово. Еще отмечу, что подводяшки здесь медные, достаточно длинные. И, очень важно, у сабов есть только один вариант катушек, 1+1. То есть коммутируются они либо в 0,5, либо в 2 Ома. Кто будет коммутировать этот сабвуфер в 2 Ома, я не знаю. В 0,5 будут, наверное, коммутировать все. Если, соответственно, вы ставите 2 таких саба, то вы можете собраться в полноценный православный 1 Ом. Это удобно. Но чтобы поставить 2 таких саба, надо почти 70 тысяч рублей. Они стоят что-то в районе 35. Но это мы сейчас все посмотрим. Я очень хочу его подключить. Мне прям очень интересно, как Приора будет жить с таким сабом. Она уже подготовлена к автозвуку. Здесь установлен 7500 Atom Pro. И это будет громко. В 0,5 от 7500 вполне себе. Ну а чтобы не заниматься установкой под палящим солнцем, мы приехали в нашу студию KS Customs. Итак, господа, вот в таком варианте вы меня видели достаточно часто, особенно те, кто подписан на наш телеграм-канал. Это наша студия, и с нее я частенько пилю видосы. Поэтому, если вам интересен вот такой контент, ссылочка на наш телеграм-канал появилась. Вы можете пройти, подписаться. Там очень много всего интересного. Естественно, лайв-видео и, естественно, мои разговоры с вами. Ну и всякие приколюхи от наших мастеров-установщиков. Но вернемся к обзору. Возвращаемся к нашей Приоре. Она у нас есть. Есть короб на 120 литров. Есть, естественно, сабвуфер DL и подготовленный под установку багажник. Да, он не совсем чистый, но это пацан-мобиль, поэтому мы туда устанавливаем пацанский саб. Сабвуфер будет работать от Атома 7500 Pro. И, пожалуйста, господа, не надо включать его в полуома в повседневных условиях. Мы профессионалы, мы можем спалить это железо, а если спалите его вы, то вы попадете на деньги и скажете, что мы посоветовали. Мы так делать не советуем. 7500 Atom Pro в полуома сегодня. У этого саба подводящие провода уже вшиты, встроенные. Соответственно, катушки 1+1 мы коммутируем плюс с плюсом, минус с минусом, обжимаем это в клеммы, и у нас получается коммутация саба в полуома. Надеюсь, всем все понятно, элементарно. Денчик, кстати, хозяин Приоры, можно поздороваться, помахать лапкой. Давай поможем, обожмем быстренько и будем подключаться к коробу.
еще один очень важный момент, когда вы устанавливаете сабвуфер. Смотрите, я уже поставил все шестигранники по периметру, и если вы крутите шуруповертом или отверткой, старайтесь подложить руку между шестигранником или саморезом и губой сабвуфера. Это нужно для того, чтобы, если сорвется бита, вы расхерачили себе палец, а не дорогостоящую губу сабвуфера. Поэтому имейте это в виду. Вот он, первый запуск. Давай посмотрим на ход. Будет ли он вообще? Дальний Восток на связи. Привет всем, кто громко валит. Звукарик, станции и плаги собираются в хабаре. Железо, треск металла. Кидаем на ветеринарик. Чуешь запах, это сабость. Сорвалась снова. Итак, господа, мы послушали, мы посмотрели. Есть с одной двинахи ветерок. Факт. Она играет очень низко. Для каких-то клубных треков это вообще не тот сабвуфер. Это прям чисто повалить жесткие низа. Прям вот 23-26 Гц у нас залетело. Но что мы подумали еще? Я же не я, если вот прям в моменте не решусь на какую-нибудь авантюру. У нас есть ящик, у нас есть все хорошо, но в этой машине стоит изначально 3012R DevBonds. Вот в этом ящике. И, как говорит хозяин, как будто бы, давай-ка попробуем, посмотрим, как будет играть DL в этом ящике. Ну и сравним. Погнали. Вот они стоят, два красавца. Ну, по факту, очень похоже по магниту. У DevBonds, кажется, чуть побольше, у DL чуть повыше. Магнитопроводы и там здоровенные. Честно сказать, левой руке горячо, прям очень горячо. А по высоте одинаковые, ну, естественно, только вот по губе тут различия. И по площади диффузора, подлетай сюда, смотри. По площади диффузора, да? То есть вот здесь вот так. Ну, тут гораздо больше, да, то есть вот условно тут уже надо какой-нибудь, может быть, более точный инструмент взять. Сейчас, погоди. Конечно, не как у доктора Дью, но тоже большое. Итак, на глаз сантимов 16. Так вот, да? Здесь сантимов 19. Ну, а переводя все это в площадь, оно гораздо больше. Ну, оно это DevBonds больше, чем DL. Но все-таки давайте сравнивать. Включаем DL в коробе от DevBonds, а потом DevBonds в коробе от DevBonds. И сравниваем на датчик и на визуальные показатели, как что оно играет. Устал я, погнали.
Итак, господа, замеряем DL12 в интересном коробе. Соответственно, датчик, регулятор. Будем мерить до клипа. Ну, то есть клип загорается, я убавляю. Поехали, Mortal Kombat. «145 и 1 децибел». Просто вот так вот на 37 Гц. Это сабвуфер, который должен играть инфраниза. Давай теперь посмотрим, как он в этом коробе ходит, как он играет. И будем перекручиваться на DevBonds. Погнали. Пацанчики на районе точно будут рады такому вот прям, это прям смотрится, это прям выглядит классно. Это жирный, хороший такой прям мясо. Перекручиваем на DevBonds. Собрали, установили. Сабвуфер, кстати, был скоммутирован в 2 Ома. Мы перекоммутировали его в 0,5, чтобы было честно. Он стоит здесь, и Денчик выезжает. Тот же самый трек. Я также стою в проеме, также до клипа. И давайте посмотрим разницу в давлении. О, 162 уже не то. Однако, господа, ну, как будто в пределах погрешности, но 144,9, а там был 145,1. Удивительно. Факт, очень интересно. Что же в итоге, друзья? А в итоге мы поставили DL Legend 12 в низкоиграющий короб, 26 Гц, посмотрели, как он треплет машину, посмотрели, как он пытается поднять волосы. Одна двинаха поднимает волосы. Факт. Живет от усилителя вдвое превосходящим его заявку по мощи. 7500 в полома, нифига себе. Терпит, все нормально. Сравнили в другом коробе с его одноклассником DevBonds 3012R. И в итоге DL показал на 0,2 дБ результат выше. Удивительно? Для меня да. Не знаю, как для вас, но это тоже факт. Ну и, в принципе, вы сами вправе выбирать, что себе ставить в машину. Низкоиграющий саб, либо сабвуфер для быстрой музыки. Это все зависит только от ваших музыкальных предпочтений. Ну а мы со своей стороны можем только показать, как это все происходит и помочь вам с выбором. Если у вас есть какие-то вопросы, остались какие-то пожелания, пишите нам в Telegram-канал. Ссылочка появится вот здесь. Подписывайтесь на наш YouTube, ставьте лайки. Нам это приятно, мы стараемся для вас. Всех обнял, хорошего дня.